свежий, чистый и здоровый. 46-годовый я хочу любить безмежно и, ведомо, незалежно от краинов широтов и техничных наворотов. К черту, к дьяблу опрометной, як старые сандалеты, выкидаю грех самоты. Набираю обороты, может быть, что раз остатни, спресс открытый, не подкатни. Сам себе я выкрываю, очищаю, отшкрабаю от старого думка ходу и простую на свободу отдавать себе любови и жанчину слава словить и смеяться с ею разом и посля застыгнуть плазом на расистых простирадлах я, поэт красы и силы без нияких, до могилы самый крепкий, самый лепший, як головка белой репки. И покуль я тут с тобою, я тебе своего накрою хлеба черного до свята, просто так и без проплаты, просто так я твой. Кудлатый, неприрученный, протятый страстью с головой до пятов. Ты люби меня затято так, як я люблю опятой. Что под вечер, что под ранне, сон приснивший про вертанне. С позывуголля у Европы вертаюся, хопить, сытый. Ихны стол толстопопы не для меня накрыты. На станции Пуховичи грымоты и поливая, и градом бье, а я в этот час любовной работой заняты с ею до кроплю на лбе. На свято, коли папороть разбушуется, прибери меня у шлях, кудлатый, коли сумный спеу с поля чуется. Полюби меня, коли зацветая, на купалле смолка ружовая, поховай меня с того краю, где лежать наши все домовые. Я не просто осень люблю, я люблю ей холод и ветер, перший заморозок на раллю и обкие запасы к налетью. Я не просто, нельга скорыться ни на злом, ни на сгин хребта. 50, ведомо, не 20 от винта. Ну, с книжки особливо зручно можно читать. Всю книжку. Книжка два, Дмитрий. Свои года, мое богатство, как там. Я чую дивную музыку. И она прилетая раптом за синего-синего мора. И она называется блюзом. Часами бывает джазом, романсом, оперной арией, концертом для скрипки с оркестром, симфонией житних полей твоей необсяженной краины помеж усходом и заходом. Але заусёды до речи з'является гэтая музыка и перепаўняя симпатией. Дополни у небе дозоров и океану безмежного жаночей ахвярной любови я слухаю вечную музыку. Вунь, чорно-червоные дятлы играют на сухостойнах и над блакитными фьордами клякочуть орлы, трымаючи высокую ноту життя. Тебе до молозива, целовать тебе до криви, каб ад гэткай любовной амброзии
оживал подсосонный жвир, как закратались каменчики, вырастаючи в валуны, а не очистики все заенчили б от того, что живые мы, да не просто живые, вечные, да не так себе, а на уздым, и живем не як псы запечные, а як дерзкий полночный Рим. Целовать тебе до молозива на малиновым канапе и после взаимной эксплозии разыстися по розных купе.